Терпение мое закончилось. Я хочу посмотреть свежий выпуск. 2 недели ему всего. Дом в доме сатанистов. Я туда больше не вернусь. Все. Я смотрю моего Димку Масленникова. Не забывайте, ребята, ссылочка внизу в описании. Димону огромный привет. Пол-ляма лайков. Ёпта, набрал выпуск. Значит, что-то 100% годное. Так что лайк, подписка, колокол. Не забывай. Не забывай, я проверю. Я проверю. Вот ты думаешь, я вот так вот сейчас сказал, и ты забил, да? Жрешь, сидишь и не подписанный, да? Первый раз ты, да, на канале, думаешь, потом мне не попадется, я тебе всегда буду попадаться. Всегда в рекомендациях, понимаешь? От судьбы не уйти. Подпишись, пожалуйста. А если вот так? Ну, ладно. Изи 10 касабов. Что это было? По сути, была семья Светанов. Хозяин дома, неужто ты был таким ублюдком? Ну ты урод, конечно, блин! Можно сам, да. Да, давайте от спойлеров, да, давай закроем. Привет всем, ребята, это Дима Масленников, и сегодня у нас просто невероятный эксклюзив. Это жуткая история про очередной дом с паранормальными явлениями. Я так вам скажу, я эту историю уже частично слышал, и она навевает на меня просто какой-то неповторимый ужас. Поэтому мы сейчас приехали в Воронежскую область, чтобы провести ночь в этом жутком месте. В общем, в этот раз легенда связана с деревенским хутором. То есть это дом, либо небольшое хозяйство, которое стоит в отдалении от деревни. Вот эта семья, который там проживает, с социумом особо не контактирует. Само по себе. И вот местные жители связывают несколько баек. Кстати, когда пару лет назад нашли семью, то помнишь, мать там что-то сына не выпускала, сколько там, 20 что ли лет из дома. Он там что-то типа еле разговаривает, еле вообще там, короче, полностью асоциален человек. Она типа говорит, вот там я его специально типа не выпускала и так далее и тому подобное, я вообще охренел. Как раз с такой семьей, и эту семью окрестили сектантом. Самое главное, что дом, в который мы сейчас приедем, он практически не тронут. То есть там вещи этой семьи, мебель этой семьи, и там практически Спасибо, ничего ребят, не за сапки. растащили, потому что, люди реально опасались этого места. Ну почему? Почему так всегда, чувак? Я просто, чтобы вы понимали, я узнал то, что там сектанты жили буквально вот 3 минуты назад, когда он сказал это на камеру. Мне просто кажется, что это круто, потому что такого не было у нас еще. Мы с таким не сталкивались. Там, ну ладно, я тебе сегодня буду пусть Рэм расскажет реально. Блин, ну ты чего? Так, стоп, вот он. Кстати, хочу от себя сказать одну очень интересную вещь. Опять же, кому-то она будет интересна, кому-то нет. После похода на последнюю заброшку, да, у нас не так давно состоялся, там в кадр попали очень много интересных вещей. Это Бафомет или Бафомет, по-моему, Бафомет правильно называется. Это вот этот вот козел, да, нарисованный на стене. По-моему, если я что-то неправильно говорю, вы поправляйте. И были символы. На стене были символы. Они у нас, так скажем, к ним было очень много вопросов. Потому что вроде как это руны, а вроде как это символы. Мы задались вопросом, наша команда, почему вообще, при чем здесь, блядь, руны, каким боком. Но все встало на свои места. После того, как мы там нашли сожженных мышей, всякие бошки этих кур, там всего остального. Потом вот эту вот пентаграмму мы на полу нашли. Огромную, да, вот эту старую там какую-то,
я так чувствую, который уже неоднократно используется, его просто время от времени подрисовывают. Один из ребят написал мне в Инстаграме, я не буду говорить его ник, буду, может быть, на разборе я его включу, но, естественно, я все замажу полностью. Человек дал полное пояснение всех рун. Всех, вообще всего того, что там было написано. И, как оказалось, может быть, я не знаю, интересно, неинтересно, но все-таки такой небольшой вам инсайт, что эти руны очень, это действительно руны. Руны, которые используют сектанты, там не только сектанты, там еще какое-то есть направление оккультистов, там всех остальных. Их используют типа во время, знаешь, как называется, блядь, нос зачесался. Их используют во время проведения ритуалов. И я тогда на самом деле был очень удивлен, потому что, значит, мои догадки-то верные были, то, что действительно это место, в котором, да, вот это вот все это происходит, недалеко от Москвы. Очень, очень это все странно, подозрительно. Так что вот держу в курсе вас. Так что кто-то тогда писал в комментариях, вы угадали. Охренеть, он, посмотри, как он выглядит старинный. Смотри, а что это за хижина вообще такая лютая? Я не понимаю, я такое увидел, так, наверное, в фильмах где-то. Какая-то посмотри, вот туда очень, вот. очень старая хижина. На дереве, видишь? Тряпки какие-то висят? Да. Но я не думаю, что это тряпки с тех времен висят, потому что сколько, за 40 лет, мне кажется, там все сгнило уже. Но все равно неприятно выглядит. Разворачиваемся. Ладно, ты сейчас пока... Я-то просто историю знаю этого места, а ты ее не знаешь. Ты молодец. Сейчас тебе Рэм все расскажет, а ты обоссышься. Давай посмотрим. Ой. Откуда там пес? Я не знаю. Там кто-то живет? А Рэм не там сейчас? Ну, машин-то его нет. Тоже верно. Емэй, спасибо. Так. Ты добрый? Он тебя боится. Или не добрый, блядь? А, А кто хозяева у вас? Ну там никого нет вроде. только собаки? А как они живут здесь просто? Я не знаю. Твою мать! Ты заснял? Конечно, заснял. Я стою, он начал. Так... Меня смущает то, что кошка такая, как домашняя. Мы Похож без на него домашнюю не кошку. решились в дом входить, но вроде из него никто не убегал. Ну, Здорово. Здорово, Рэм. Как добрались? замечательно, ну чуть пораньше тебя. Ну, извините. Давай, все, пошли. Слушай, вопрос. Там вообще животные ходят? Вот нас собака встретила здесь, и кошка. Вообще, очень как-то странно. Вся живность с округи бежит именно сюда. Вся живность с округи? Ну, я имею в виду бродячие. Собаки, кошки. И мы в том числе, да? То есть, подожди, мы просто... я побоялся входить, потому что боялся, что там какие-нибудь бомжи тусуются сейчас. Вероятность есть такая? Нет, такой вероятности нет. Сюда местные вообще не ходят. Ага. Они местные сюда, ну, скажу так, это место знают только местные. Он прям недоволен, что мы пришли, если честно. Ну, их не владение. Так, вот это, я так понимаю, основной дом. Кот просидел на одном месте. Сколько он часов сидел на одном и том же месте? Про который ты рассказывал. Да, именно он. Да, все, это вся система безопасности Да. тут? А вы что думаете, сюда ходит кто-то? Хо-хо, ребятки, нет. Че, как воспоминания? Фу, не очень приятно. Бля, это та дверь, да? Да, это та комната, где... Так, стоп, не рассказывай. Давай вот сейчас по порядку, сударь же ничего не знает, сейчас по порядку ты все расскажешь. Ну, как местные
рассказывали, что в 60-70-х годах сюда переехала семья. Так. Муж, жена и дочка. Поселились в этом доме, дом на отшибе. Мгм. Семья вела себя странно, очень странно. То есть они держались обособленно. И каждое утро они всей семьей ходили вот в тот лес. И получилось так, что в один прекрасный день также пошли. Проходит время, возвращается только глава семьи. Проходит день, проходит два, проходит три. Остальных членов семьи нет. Ну, естественно, жители стали как-то беспокоиться, в чем дело. А ему типа нормально. А он как жил, так и живет. Вызвали местного участкового. Участковый приехал, посмотрел, позвонил в район. Мгм. Из района нагрянул КГБ, как сказали. Дом оцепили, стали проверять. Прошло какое-то время, они резко собрались, прекратили все раскопки и уехали. Дом остался нежилой. Этого отца семейства забрали. Не может быть. Еще раз. Подождите. Одну секунду. Может быть, я что-то не так понял. Это важно. Подождите. Еще раз эту историю. Очень внимательно слушаем. Местные рассказывали, что в 60-70-х годах сюда переехала семья. Так. Муж, жена и дочка. 3 человека. Поселились в этом доме, дом Так. на отшибе. Мгм. Семья вела себя странно, очень странно. То есть они держались обособленно. И каждое утро они всей семьей ходили вот в тот лес. Так. И получилось так, что в один прекрасный день также пошли. Проходит время, возвращается только глава семьи. Так. Проходит день, проходит два, проходит три. Остальных членов семьи нет. Ну, естественно, жители стали как-то беспокоиться, в чем дело. А ему типа нормально. А он как жил, так и живет. Вызвали местного участкового. Участковый приехал, Так. посмотрел, позвонил в район. Мгм. Из района нагрянул КГБ, как сказали. Дом оцепили, стали проверять. Прошло какое-то время, они резко собрались, прекратили все раскопки и уехали. Дом остался. Стоп. Если такое произошло, то 100% что-то, скорее всего, нашли. Либо нашли, либо к чему-то пришли. Просто так, вот с нихера. Оперативно-следственные действия не могут прекратиться, если пропали, получается, 2 человека, да, то есть он сказал, пришел глава семьи, то есть мужик, и женщина с ребенком пропали. Это такого вообще быть не может, тем более в советские времена. То есть там бы перешерстили вообще бы все к чертовой матери, то есть там бы подняли бы все, что можно. Поэтому очень странно. Так, хорошо. Нежилой. Этого отца семейства забрали, Так. допрашивали, по всей видимости. Мгм. Но как доказательств не было, он вернулся обратно. Как ни в чем не бывало, он стал жить дальше, вести хозяйство, сделал небольшой ремонт в доме. И не проявлял никакого беспокойства, Мгм. что его семья пропала. А, стоп, так, подожди. Получается, он отвел свою семью в лесок. Да. Ну вот, а тут вернулся один. Да. Все, приехал КГБ, все Да. это осматривало, Да. изучало, Да. ничего не нашли. Ничего. И его отпустили. Да. Четко. Так, вот сейчас ты готовь. Блять, не в то время. Не верю я, не может такого быть. Еще раз напомню, Димон приехал, узнал историю. То есть они заранее, это не какое-то известное место, это история локального места, про которое знают, они даже сказали это в ролике, только местные жители. То есть заранее проверить невозможно было эту информацию. То есть мы сейчас всю информацию воспринимаем со слов мужика. Так, хорошо, допустим, дальше. Эту часть я более-менее знал. Погнали дальше. Так, давай, может, сядем куда-нибудь, чтобы это... Ну, Смотри, чувак. Можно я стоя буду рассказывать? Неохота мне садиться здесь. Почему? Не хочу. Честно, я... Так, стоп, подожди, нам здесь ночевать, чувак, давай это. Это мои воспоминания. Неприятно, честно. Ты чё? Прошло лет 15-20, и также один прекрасный день, одно прекрасное утро. 15-20 это... Пошел в лес. И не вернулся. Подожди, он не вернулся, а его нашли там? Нет. Угу. Пошла молва, что с семьей что-то не так. Какие-то, может быть, оккультные. Может, что-то еще. С семьей что-то не так. С какой семьей, если 15-20 лет чувак уже был одиноким?
То есть у него пропали остальные члены семьи. Очень в таких вот моментах важны все мелочи. Очень Что-то важно. они или по что-то верили, практиковали. Ну, это непонятно. По сути, была семья сектантов. Ну, можно так сказать, да, семья сектантов. Где-то в середине 90-х Блять, сюда ну не стали- могу. Кто-то что-то где-то когда-то сказал, что вроде как... Хорошо, есть факт пропажи людей. Дальше пропал сам он спустя несколько лет. Потом вроде как что-то кто-то где-то сказал, вроде как бы это к оккультным наукам. Блять, где факты? Что-то в доме нашли, связанное с оккультизмом, что-то еще. Я не знаю, блять, вот это вот все, вот это что это такое, блять? Непонятно. Продолжаем. Сука, мне шляпу надо. Есть шляпа у кого-нибудь? Нет детектива. Я, это, Шерлок Холмс. Надо очки одевать такие. Это. стали приезжать как бы на работу, помогать по сбору карточек, Подожди. приезжать. Подожди, еще Семья раз. сектантов. Так. Ну, можно так сказать, да, семья Пометили. сектантов. Дальше. Где-то в середине 90-х сюда стали приезжать 90-х. как бы на работу, помогать по сбору картошки, свеклы. Может и такое быть, так. люди, которые останавливались, достаточно... Ты, Дим, знаешь, что такое, блядь, в рейзерах, вот в этих вот хаммерхедах смотреть вот эти вот видосы? В них слышно каждый, блядь, шорох. Это вот наушники, вот у них есть вот эта вот фишка, когда, знаешь, вот в игрушки играешь, вот в хорроры, вот в этих вот в киберспортсмены, вот у меня вот ребята вот в них тоже сидели вот именно в этих наушниках, потому что слышно любое, вообще вот, любое вот это вот малейшие вот эти всякие вздохи, охи-ахи. А ты орешь! Сердце слабое! И все. Мне 34 года, 18, ладно, человеку. Прекрати. Прекрати, страшно. А то седой оператор уедет. Ну ты урод, конечно, блин! Иди в задницу, блин! Просто он сказал, не садится на эту кровать. Так. Подожди, у меня сейчас... Стой секунду, у меня... камера что-то, видишь? Батарейка. Это тут полная. Батарейка пристала? Батарейка села. Она полная была только что. Смотри, вот. Я ее сейчас поменял аккумулятор. Может, из-за того, что я тебя испугал, ты ее дернул? Нет, она вот на месте, что она фиксирована. Подожди. Здесь помехи на микро, возможно, что он дернулся резко или еще что-то. Как это? Так. Я не знаю, ну, может, аккумулятор отходил, там контакт какой-то у него. Может такое быть. Ну, Дернули. вообще пишешь сейчас полный Так. заряд. Да, ну, замечательно. Рэм, хорош! Вот, сюда приехали на работу. Так, 90-е. Так. И остановились, как дом заброшен, остановились в этом доме. Но буквально через 2 ночи похватали все вещи и просто свалили отсюда. А ты когда здесь? 98-99 год, мне лет 15-16 тогда было. Мы приехали сюда пособирать грибы, пожарить шашлыка, отдохнуть. Ну, ты знал, что здесь такое. Да, я знал, нас предупредили, но в то время я как-то скептически ко всему относился. Ага. Именно до того момента. Я даже заикаться начинаю. Так, вот. Остановились мы непосредственно в той комнате. Первая ночь была не такой уж какой-то подозрительной. Но потом днем мы пошли погулять, что-то тут походили, я уже точно не помню. Помню то, что я захожу в дом, захожу и прохожу вот так вот, по-моему, вот так я шел, да, вот сюда я шел, блин, ну, с тех пор я вырос. И боковым зрением я как будто кого-то увидел. Я повернулся резко. Все. Единственное, что я помню, что немножко вот так вот заколыхалась шторка. Вторая ночь. Показалось, Получилось хорошо. так, что мы брали с собой что-то типа спальных мешков. У меня лежал слева. 2 моих друзей лежали по той стороне. Я был в кедах. Кеды поставил около мешка, все лег. Ну, естественно, когда ложился, я все это расшнуровал. Просыпаюсь утром, все мои шнурки узелками завязаны до конца.
Ну, тобой не могли прикольнуться, друзья? Я спросил ребят, ну, это ненормально. Это ничего? Они говорят, «Ну, это не мы». Ну ладно, окей, хорошо. Но больше мы не смогли после этого удерживать, собрались и быстренько отсутали. После нас здесь еще были ребята. И по рассказам уже ихних, вещи проходили, ну, что-то... Сейчас. Да ладно, нормально, соберись. Происходило, ну и на самом деле, это очень неприятное ощущение. Зашел парень, они приехали сюда, остановились также в этой комнате и стал заходить, открывает дверь, и кто-то сидит за веретеном и работает, плетет. Ну, Мурашки пробежали. получилось так, что им нужно было еще здесь оставаться на несколько дней. И они заколотили нахрен вход в эту комнату. Стоп, подожди, это вот... Не верю мужику. Блять, ну вот, я не знаю, можете мне что хотите говорить, не верю я мужику. Ну, вы вообще себе, вот, ну, вот просто вот, ну, вот я, ты, он, она, они, вот нас 5 человек, там 3-5 человек, неважно. Мы приехали собирать картофан и чилить. Ну, подзаработать, ну и заодно почилить. Мы приходим в дом, заходим в одну из комнат, и там сидит что-то за веретеном и плетет там что-то, да, там, то есть работает. После этого мы просто заколотили дверь. После этого, если бы я увидел, как какая-то поебень сидит за веретеном, этот дом бы горел, его бы с Москвы было видно, как он горит. Понимаешь, он бы, блядь, полыхал бы так, что просто 100%, просто молча зашел, прошу прощения, дверочку аккуратненько подпер, вот так вот стульчиком аккуратненько, раз, ручечку подпер, раз, говоришь, слушай, говорит, у тебя зажигалка Зипа не с собой? С собой. Нахуй. Все. А мне показалось. Все. Ладно, поехали. Уже неинтересно, придирается ко всему. Я очень внимательно слушаю историю и анализирую. А как бы ты бы сделала? Давай, моя хорошая. Вот ты вот тут на меня начинаешь газовать. А как бы, хорошо, давай, открой чат. Откройте чат. Давайте спросим у наших зрителей. Вот я вам моделирую ситуацию, которую нам рассказывает человек. Как бы вы сделали? Ну, как бы, вот как бы вы поступили в этой ситуации, вот без рофла. Ну, как минимум, вы бы в этот дом больше точно бы, блядь, не зашли, и уж тем более бы ночевать там не стали. 200%. Продолжаем просмотр. Времени она заколочена. Да. И они остались тусоваться вот в этой комнатке. Но что самое страшное, что когда они заколотили эту дверь и остались здесь, Так. из той комнаты стали слышаться шорохи. Но не такие шорохи, как мышки там, да? А именно как... Это прям очень жестко. Сори, но... Да я сам, ты да не представляешь. Когда это все переживаешь, я тебе говорю, что на самом деле для меня вот с тех пор, это не сказать, что какая-то травма детская, но моя вера в это появилась. Теперь я теперь краем глаза вот туда смотрю, здесь шторка. Так, подожди, еще раз. Ты сбился. Это шорохи, что? Шорохи, голоса непонятные, стук, такое чувство, что, как они говорят, что какое-то передвижение мебели. И это... Что это было сейчас? Стоп, видите, что вы этого не слышали сейчас? Чувак, я надеюсь, что это будет слышно. Вот с этой стороны, где-то снизу вот так было. Я тебе говорю, я очко ставлю. Мне кажется. Тебе сейчас. Сейчас важно. Поборемся. Так, говорит, так за руки возьмем и будем бороться. Рэм почему-то про это не говорит, но когда мы были дома, он мне про это рассказал. Я так понимаю, что вот в этой комнате все сохранилось с этого мужика. Абсолютно все. И там есть элементы, которые еще до ремонта, которые подтверждают, что он был странненьким. Да, там есть такие элементы. И
Это очень непонятные, странные нацарапки, вырезы на стене. Пацаны, это что такое? В углу. Тряпки. А в чем эта тряпка? Это какая-то, я не знаю. Ну, что ты хочешь сказать, кровь? Я не хочу сказать, я хочу убедиться, что это не кровь. А как ты убедишь, что это не кровь? Ну, вообще похоже, на самом деле бурые пятна такие выцветшие на кровь похожи. Ну, по запаху ничего, что закрыто? То есть икона закрыта окровавленной тряпкой. Ну, это не, я думаю, это не окровавленная тряпка, ну, хорошая. Выглядит как Ну, это реально. Нагоняет мужик, дров подкидывает. Ну, похоже на кровь. Это старое, 100% пятно, очень старое. Видно, что вот здесь вот основное, здесь уже подтеки или что-то вытирали, но на это нагнетает. Реально, ну, Просто грязно. хорошо. А зачем она закрыта? Тут вопрос другой. Если мы говорим, что здесь типа сектанты жили, почему здесь икон висит? А вот это правильный вопрос Димон задает. Не, дружище. Чувак, ну это чисто. Это кровь. Я тебе 100% говорю. Почему так видно? Ну, видел я такие пятна во время службы. Смотри, прям. Это запекшаяся, тем более, кровь. Это кровь. Короче, мне что-то становится не очень Че, я верну? комфортно. Как хочешь, я не знаю. Че, давайте открывать. Но сначала... Да, ты еще разрешите войти, скажи. Здесь кто-нибудь есть? Ты просто представляешь, я, конечно, ну, понимаю, что такого быть не может. Ты просто представляешь вот этот тот момент. Вот просто представьте. Че, давайте открывать. Но сначала... Представляешь, просто с другой стороны. Войдите. Или открыто. Все. И на этом все закончится сразу. Вообще, в принципе, сразу все закончится. Да, ты еще разрешите войти, скажи. Здесь кто-нибудь есть? Уже в стольких домах сидели и с Ванечкой общались там. Ну, в дом станистов смотрели, что поделать. Ой, дай бог, чтобы станист. Так. После вас. Ты уверен? Да, я зайду, что, опять же. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй. Слушай. Мать твою. Бля, какой затхлый запах тут. А, ты вот говорил про веретено, и вот с этого угла как раз Я выглядит. вот здесь ночевал, да. Откуда мы с тобой услышали? Ну вот снизу стороны Помнишь? веретено. Ну, вот. По-моему, сейчас. Прошу вас. А, такая вот. Угу. Чё, давай я сфоткаю. Смотри вниз. А, чувак, слушай, иди сюда. Блин, я тут прям вообще... Ну-ка, я прошу прощения. Что-то где-то я подобное видел. Вот эти вот два символа и вот этот вот. Вот это раз, вот этот не знаю в таком сочетании. Вот это и вот эти два символа где-то я уже такие видел. Ты чё? Тут рядом. Слышь, иди сюда. Мы куда, блин, приехали? Что это было? Это ты нажал? Мы куда, блин, приехали? Мы куда, блин, приехали? Что это было? Я не понял. Кто на что нажал? Звук был.
Стоп, я что, я один и слышал? Я не слышал. Ты не нажимал ничего. Ничего Ты не слышал? Я отвернулся в эту сторону. Ты не гоните, был Я звук тебе сейчас. отвечаю, что не слышал ничего. Если ходила молва, что здесь типа неадекваты живут, то это могли сделать Неадекваты, и блядь. постфактум. Какое говно, посмотри. О. О. А вот это... А вот это бы вот я в руки не брал. О, ребятки. Это крест? Типа. Так, на всякий пожимаю. Не, это не крест. Смотри. Еще одна? Слушай, они везде тут, чувак. Ну смотри, вот они вот здесь стоят. По окнам. Получается, вот типа все окна они стоят. О, вот еще одна. По сути, если тут реально занимались оккультизмом, тут намного больше должно быть всего. Хотя, с другой стороны, Это если два варианта. Либо это люди оберег, пропали, там могли и либо это забрать. кукла Вуду, которые делали в свое время. Твою... Что это, чувак? Это сухарик. Крыло вороны. Не, ну... Руками делай. важный момент, кстати. Я предлагаю, наверное, не топить печь. Помнишь, каждый раз, когда печь мы активируем, она разогревает дом, древесина естественным образом Трещать по своим физическим начнет, да-да-да. свойствам нагревается, расширяется, и начинается просто звуковая симфония здесь. Я предлагаю в этот раз потерпеть, но Я бы не в стал. холоде ночь провести. У меня у бабули, у прабабушки дома, здесь, в Подмосковье, в деревне, мы когда дом, получается, пристройку строили, и вторую половину дома, там сарая было, ломали, мы нашли не из соломы, а из тряпок. Что-то очень похожее. Но там, знаешь как, две пуговки было, рта не было. А просто как вот тряпочка, знаешь, такая. Тряпочка, но она больше все-таки на куколку такую была похожа. И было, знаешь, как спрятано? Блять, то есть, получается, мы когда ломали, вот эту доску отдирали, вот она прям за дощечку именно на входе. То есть, смотришь на вход, и сверху прям вот так вот. Это я точно помню. 100% это было. За это я могу прям ручаться, то, что у нас это было. То есть раньше это ближе все-таки к оберегам я склоняюсь, то, что это как обереги использовали. То есть возможно, что здесь и далеко не оккультисты никакие жили, а просто семья, которая, может быть, староверы, может быть, еще кто-то, и их зря вообще оклеветали. То есть давайте дальше разбираться. Это одно из предположений, потому что больше это смахивает на оберег. Продолжаем. Закрывайте это. Понял. Брат, заколачивай дверь так, чтобы у нас практически не было возможности выйти. Что бы здесь ни случилось. Понял, принял. Гвоздь 200-ку взял, вот такую. Ща, говорит, братан. Скобы металлические, знаешь, которые бревна держат. Ща, говорит, блять, приколочу. Ну что, парни, нормально? Ну, если что, приятно было познакомиться. Удачи. Ну что, мы начинаем эксперимент в замкнутом пространстве, заперты снаружи, в помещении, где, по заявлению очевидцев, происходят какие-то паранормальные явления. Че вообще думаешь-то? Обо всей истории этой? Да. Да хрен его знает. Мне кажется, процентов 70 придумано. Остальное все может соответствовать реальности. Вполне возможно.
полностью с Димоном здесь солидарен. 70-80% возможно придумано. Домыслы больше. То есть не то, чтобы мужиком придумано, а просто домыслы местных жителей. Возможно такое. Что был мужик, который завалил свою семью. Потому что, маньяков огромное количество бывает. Относительно того, что Рэм видел здесь, я сначала подумал про сонный паралич, что, возможно, ему показалось вот в таком пограничном состоянии между реальностью и сном, но он говорит, что это происходило днем. Это вот вопрос. Ну, может быть, просто игра в... Может быть, ты тоже это слышал сейчас, да? Да. Чего нахуй? Ну, может быть, просто игра в... Тут надо смотреть, это не стрим, возможно, это наложенный звук, но это явно детский, прям маленького-маленького младенца звук. Прям, его ни с чем не перепутать. Тут такое. Тут надо смотреть звуковую дорожку. Может быть, ты тоже это слышал сейчас, да? Да. Здесь кто-нибудь есть? Я напоминаю, чем дольше вместе находитесь, где, есть что-то, якобы, да, тем больше это место начинает, Что скажем, вот реально меня триггериться. напрягает, это то, что эту комнату заколотили. Значит, была какая-то веская причина на это. Хотя, с другой стороны, могла быть ситуация, что пришли ребята, увидели заколоченные двери и к этому, придумали историю. Вполне. Какую-то байку. Но причина заколачивать дверь. Чтобы не залазили, там, не знаю, не разворовывали. Я предлагаю разделиться. Хозяин дома. Дай знак. Нет, хозяин дома, неужто ты был таким ублюдком, что отвел свою семью в лес и там оставил нахер? Дай знак. Это у тебя было сейчас? Нет. Это... Ты тоже это слышал? Что-то упало. Да. Но это не у нас, А где? На кухне? походу. Включи-ка камеру. Сейчас. Ша. Тихо, тихо. Непонятный звук, не знаю, на что он похож даже. Насколько ты охерел бы, если я такого, потом лицо что-то. Сзади. Что такое? А, это Свет упало? упал, да. Фу, чувак, так звук отразился, мне показалось, это от двери. Сука. Я когда тебе сказал сзади, ты бы увидел свое лицо.
Слушай, ну вернемся к лицу. Из-за шторки я бы охренел. Ну что там? Да вроде все то же самое. А я занавешивал икону? Да. Икону я занавешивал? Да. А, ну вон она. Стоп, я занавешивал ее уже. Могла упасть просто тряпка. Мы ее рассмотрели, ты обратно повесил. Чувак, ну просто внизу. Могла просто Ну, тряпкой вот это- соскочить. Я думаю, это она упала. А почему она упала? Ты нормально же повесил вроде, нет? Ну, не знаю, мне кажется, я мог ее не так хорошо повесить. У меня мурашки. Тихо, тихо, тихо ты. Что ты делаешь? А сейчас дашь знак? Знаешь, вот такие моменты, прям доли секунды работает, а потом... Мгм. Это подо мной было? Да. Это что было? На крысу очень похоже. Мышка, может? Ебать ты, мышка. Что там? Никого нет. А под моей? Может, понимаешь, что ли? Ногу убери, пожалуйста. Под твоей ничего нет. Стой. А посмотри под свою со светом. Там дырочка какая-то, горшки. Какой-то аппарат стоит. Дырочка, может, оттуда мышь? В общем, мы еще посмотрели вниз, а тут вот такие вот горшки. Явно как будто запечатаны. Достанешь, может? Ни хрена не там. Ну-ка, стой, дай я зеленку вырублю. Оп. Сверху дай. Это в чем он? Какая-то газета. Воском залит. Не знаю, он какой-то, смотри, он чем-то прям это... Воск. Это воск. Это не закатка. Это не загадка. Что ты? Ой. Что там? Что такое? Чем-то странно пахнет. Странно. Это фасоль? Фасоль. Ну, какой-то фасоль какой-то. Братан. Это очень странная закатка. Знаешь, что это? Это свечи. Закатка со свечками. Да это просто вот огрызки от свечи. Чем церковные свечи?
Ну, это жесткая херня. Тут просто... Зачем? Давай еще достать. Подсвети. Да. Их там 6. А вот этот приличный закат. Абсолютно то же самое, но только кусочки какой-то посуды. Бля, все такая-то херня. Что, еще свечки? Это не свечки. А у тебя есть это... Ты говорил, спирт есть? Ну, антисептик есть. Его Рэм принес или нет? Есть там всё? Ну, да, точно клал, у меня в чемодане есть. Принеси антисептик. Зачем? Что такое? Принеси антисептик. Он точно будет нужен после того, как я вот это в руки возьму. Да, ты не говори, что нет антисептика. Не, есть. Давай, смотри, сторону. Так, Куда свет? я сразу тебе говорю, тебе не понравится содержимое. Я тебе отвечаю, тебе не понравится содержимое. Что там? Я прям салфеткой буду трогать. Смотри. Твою мать! Кажется, мы нашли остальную часть вороны. Чувак, это ужасно! Это пи***. Какой кошмар. Ну там все остальное. Что ты понимаешь? Вот это, конечно, просто... Это... Вот это странно. Может, не будем следующий открывать? Очень похоже на ритуальные какие-то вещи. Очень-очень-очень-очень похоже на это. Ну, если это реально, типа, вещи сохранились с того времени, то жили очень странные ребята. Пока все сходится, чувак. Я не представляю, какому здоровому человеку придет в голову хренеподобную херню у себя дома. Ну, тут, возможно, реально во что-то определенное верили. Видишь, еще содержимое разное. Если мужик пропал, 100% должны были приехать. Приехать полиция, как минимум, и изучить вопрос. Если полиция приехала, она как минимум бы забрала эти вещдоки. Человек пропал, по сути, они должны были здесь все просмотреть. Может, никто заморачиваться просто не хотел. Никто заяву не писал. Ну, типа из серии. Либо не пропадал, уехал просто и все. Дом оставленный остался. Мне кажется, это все больше на байку похоже. Ты че шумишь? Сори, ну. Я не знаю, чем мы дольше здесь находимся. С 0 часов до 3 часов утра, до 3, до 4, я думаю, их ждет сюрприз в этом доме. Если действительно здесь что-то было или что-то есть, то именно с 0 их будет ждать подарок. Тем как-то непонятно все. Блин, чувак, у меня что-то башка кружится. У тебя тоже есть? Башка кружится. Есть такое ощущение. Да, ну такое, знаешь, типа, как будто я на чем-то катался вот немного. Как на карусели, да? Да.
пипец, неприятное ощущение. Может, из-за того, что здесь воздух такой, может, здесь плесень какая еще. Может, мы не ели давно. Давай похаваем. Давай. У нас там ништяков нормально так. Ну да. Давай, держи. Сейчас под пивко и лапка воронья пойдет. Нормально. Ну что было похоже? Бля, как на армянском. На 4. Раз, два, три. Стекло. И жрет спокойно дальше. Тебя вообще не волнует, что ли, что... Бля, представь, насколько крипово, если вот мы стоим, а кто-то за нами наблюдает сейчас за окном. Что? Подожди. Какая стремота. Ну, в камеру посмотри. Смотри. Бородатая киска. Посмотри. Жесть. Я не знаю. В общем, одно могу сказать точно. Буква Ю. Вкусно, пиздец. Сука, Димон, бля. Хозяин дома. Дай знак. Это что было сейчас? Это что сейчас было? Какого черта, блин? Ты до упора первый раз перемотал? Да, конечно. Хозяин дома. Чё ты? Ну, видел, я до упора мотал. Да. Я не знаю, на камере это видно будет, но я до упора мотал. Чувак, мне очень не по себе сейчас. У меня мурашки по всему телу. Ну, вообще, мне кажется, это может какая-нибудь старая запись моя насыпала, потому что голос как будто мой. Ну ты до стопа перемотал. Хозяин дома. Не может так плавно переходить. Да, чувак, это запись. Это запись, которую мы сделали. Слушаем еще раз. Хозяин дома. Надо разбирать. Дай знак. Усиливать звук. Так, еще раз назад, на самом... Я не помню. Да, еще раз включи просто, я сейчас... Хозяин дома. Ну не может так переходить запись. Это очень похоже, как будто диалог. Ничего, Мы, может, с тобой говорили в этот момент? Нет. Я уверен, мы с тобой не разговаривали. Тут шепотом прям. Какого-то про котика он говорит, кстати. Послушай. Хозяин дома. Хозяин дома. Если это дефект записи, ну это Это Вот, ребят, надо, чтобы вам слышно было вот прям.
Блядь, сколько, представь, сколько здешней пыли мы сейчас на это накрутили. При свете будем спать? Придется, а то камера не уловит ни хрена. Хорошо. Диман. I realize Тут, ёб, that sugar and spice. ну зачем? Ай, Сидишь просто, блядь. На стол патроны рассыпал. Да ты заебал, блядь. я минут уже 20 не сплю. Кусок козла. Давай встать. Бан, блядь. Где ты жил? Ну что, мне кажется, идеальное окончание выпуска. Прямо на ваших глазах я и Сударь провели ночь в доме, в котором по местным легендам происходят паранормальные явления. Что я могу сказать по этому поводу? Мне кажется, с большой вероятностью, что все эти рассказы и байки – это всего лишь слухи, которые с реальностью ничего общего не имеют. Да, возможно, проживала очень странная семья. Да, возможно, члены этой семьи пропали по странным невыясненным обстоятельствам. Но в течение ночи мы ничего особенного с Сударем не почувствовали. Поэтому, мне кажется, здесь нет никакой мистики. В общем, вот такой вот выпуск получился. Обязательно поставьте ему лайк, подпишитесь на канал. И если вы нашли что-то странное, чего мы не обнаружили на монтаже, обязательно пишите об этом в комментариях. В общем, с вами был Дима Масленников. Очень хотящий спать. Дальше будет еще интереснее. Так, вы как хотите, но разбор прямо сейчас мы посмотреть просто обязаны.